я буду заводить снова вот эту вот тачку. Когда-то я заводил тачку, и вот здесь вот была вот такая газулька камень, просто палкой. Но теперь здесь и руль, и ручка вот такая. И сейчас буду заводить. Я думаю, у меня тут ничего не сломается. Я здесь, я здесь добавил переключение передач вот здесь. Ну и все, больше сильно ничего не изменилось. Еще вот эта вот штука, которая показывает температуру. Ну вот. Снимаем целлофанку. Добавляю бензина. Сейчас добавлю бензина я. Теперь нажимаем пипку. Так. Ну и все. Ну и заводим.
Короче, ничего не отпало. Труба тепленькая вот. Все работает. Ну вот. Кстати, я еще ее чуть-чуть прокачал. Вот здесь вот я поставил для второго человека место. Вот здесь, чтобы сидел такой. Ну вот, как-то так. Вот здесь вот еще отвертка лежит, на всякий случай. Ну все, короче, вот так вот я завожу тачку. Все, всем пока.